Увлекаетесь политикой, мистер Гейтс? Нет, сэр. Хорошо. Мы в Белом доме не выносим политику. Я Сесиль Гейнс, новый дворецкий. Основано на реальных событиях. Ты ничего не видишь и не слышишь. Ты прислуга. Знаете, он ведь сам нашел эту работу. Белый дом его пригласил, он не напрашивался. Но терпится услышать все сплетни. Не знаю, что ты из него вытянешь. Похоже, он дал обет молчания. И я так тобой горжусь. Режиссер Ли Дэниелс. Ты учился в смешанной школе, Сесил? Я не ходил в школу, господин президент. Я вырос на хлопковой плантации. Иди работай. Не выводи его из себя. Это его мир. Нам просто дозволено в нем жить. Однажды ты всего добьешься. Человек с непростым прошлым. Вам нужна помощь? Ты разбил витрину, украл еду, а теперь просишь взять тебя на работу? Я умею работать. Вошел в историю. Говорят, этот белый славный малый. Для меня будет огромной честью работать с вами ближайшие 4 года. Доктор Кинг. Чем занимается твой отец? Он дворецкий. Братишка, черные слуги сыграли не последнюю роль в нашей истории. Кое-что произошло, пап. Господин президент, я знаю, что твой сын один из писателей свободы. Поворачивай! Все на выход! Я так до конца и не осознал, через что тебе пришлось пройти. Ты изменил меня. Форест Уитакер. Движение черных развернулось вовсю. Я дал добро, чтобы отловить этих ублюдков. Опра Уинфри. Ты понимаешь, что они убьют тебя? В этой стране с нами обращаются как с собаками. Ты не тюремщик, так что уходи. Что? Проваливай к черту из моего дома. Простите, мистер Батлер, вы же у нас герой. Джон Кьюсак. Джейн Фонда. Кьюба Гудинг-младший. Терренс Ховард. Ленни Кравец. Мелисса Лео. Дэвид Ойлоуа. Ванесса Редгрейв. Алан Рикман. Лив Шрайбер, Робин Уильямс. Все, что у тебя есть, ты получил благодаря тому самому дворецкому. Дворецкий. Скоро.